скажу, что, может быть, по первому тайму нам было как бы легче, играли по ветру, и нам это как бы больше помогало, контролировали ситуацию, территориально владели ситуацией, забили два мяча, то есть могли еще забить, не реализовали свои возможности. Ну, на мой взгляд, было мало таких скоростных комбинаций, скорости, ну и, конечно, в заключительной фазе немножко нам не хватало поставить такую жирную точку. То есть как бы два мяча забили, но хотелось бы, чтобы наша группа атаки больше реализовала те моменты, которые создаются. Насколько на подготовке сказалось отсутствие сборников, как они вообще сегодня отыграли? Ну мы то есть им тяжело. Они провели четыре игры. Это группа игроков 99 -го года. И сегодня и, и Булеца дали немножко передохнуть. Ну, на умест очень хорошо сегодня выглядел. То есть Инаков двигался, старался. Ну и Попов с Миколенко. То есть тяжело им было, особенно последнее минут 15. Но они вытерпели, и дай бог, чтобы и в дальнейшем их характер так проявлялся. первый матч сегодня сыграли Верхоланцев и Петрусенко. Насколько, как вы оценили их игру? Ну, опять же, по поводу Женя Верхоланцева, как бы претензий по объему, по движению, как бы нет, хотелось бы, чтобы он, может быть, больше индивидуальные творческие свои какие-то порывы впереди проявлял. Ну, а Саша Петрусенко сегодня выполнил все то, что было запланировано, и он так как бы вливается в наш коллектив, адаптируется к нашим требованиям, условиям, то есть той игре, которую мы хотим видеть от команды. Я думаю, что дайте время еще, и он будет в хорошем состоянии. Такие ребята, как Алексеев и Зубков, прошли в вот школу первой лиги. У вас какие-то особые ожидания от них? Ну, я так скажу, что футболисты, которые пришли первой лиги, у них уже определенный уровень требований есть. Невозможно прийти с первой лиги в Ю-19 и быть хуже игроками Ю-19. То есть они должны прекрасно оценивать и понимать, что киевская Динамо это не дом отдыха. А это постоянное требование, и они должны осознавать сегодня, когда они играют, как сегодня. То есть сегодня под пристальным вниманием эти игроки главного тренера Реброва. И проявляй, и закрепляй место за собой, давай активную игру, борьбу, то есть все, что нужно. Конечно, у них есть определенный уровень, определенное мастерство. Но хотелось бы, чтобы они не снижали, а к ним наши ребята поднимались. Они а они опускались к нам, и порой даже бывает хуже наших. То есть вот такая ситуация. Требования все одинаковые. И они стараются, к ним нет каких-то определенных претензий. Но хотелось бы, чтобы их не агрессия, желание было, было больше у них, чем у нас у тренеров.